растения качественные. Сегодня в Подмосковье прошла одна из самых масштабных посадок деревьев в рамках акции «Сохраним лес». Акция всероссийская, она продлится до 30 сентября. Только в Московской области планируется высадить около 34 тысяч деревьев и кустарников на 750 участках в городах и поселках. Кроме того, будут организованы 37 площадок на землях лесного фонда общей площадью более 80 гектаров, где появится около 300 тысяч молодых сосен и елей. Сегодня акция, она «Сохраним лес». Она, в общем, от Камчатки до Калининграда. Люди выходят, высаживают сегодня деревья. В Московской области губернатор уже который год проводит акции по высадке леса там, где ограничения есть, связанные с пандемией. А на самом деле это многотысячная акция каждый год проходит. И очень для нас приятно приобщиться к этому процессу. В этом году, вот этой осенью, мы стали частью большой федеральной акции, большого федерального проекта, который называется «Сохраним лес», проводится по всей России. С августа месяца эта акция стартовала по стране. И задача посадить 40 миллионов саженцев по всей стране, она, естественно, будет выполнена. Подмосковье внесет свою лепту, разумеется. Поэтому то, что мы делаем сегодня, это, в общем, занятие, которое уже стало привычным. Погода отличная, настроение хорошее, и дело, которое мы делаем, безусловно, благое. Задержан замглавы департамента радиоэлектронной промышленности Минпромторга